Так, сейчас мы покажем вам, как разжечь костер или в палатке печку, да и в зимовье по-эвенкийски. Для этого эвенки используют нож сухое. Но это я взял просто палку. А если полено, дрова сухие, то берется полено и стругаются стружки. Стружки стругаются вот таким макаром. Сейчас я это уберу сверху. И вот мы поехали. Вот они строгаются, потом их несколько штук получается кучкой. Вот такие стружки. Сейчас я еще сделаю. Вот они такие стружки получаются. Вот строгаются такие стружки. Ну, можно еще настрогать. Но сам принцип получается в чем? У нас получаются вот эти тоненькие стружки. Когда мы их поджигаем, они легко загораются. Потом, когда они начинают гореть, вот эти толстые, они не быстро прогорают. Вот эти толстые, когда в кучке, они лежат, они уже создают такой хороший жар. И эти стружки уже горят как бы хорошо. Но если у Димы есть спички, он может поджечь. И мы посмотрим. Ну, обычно они лиственницу. Сейчас кто может принести и поджечь. И увидеть. Даже глухарей, когда глухарей, уток, они бывает палят вот этими стружками. Вот так же их настругивают. Вот делается очень легко. Вот такими красивыми завитушками. Вот. Теперь она вот сюда дойдет и будет очень хорошо гореть. Вот этот способ в некоторых случаях он может выручить. Хоть охотника. Держи зажигалку, только она замерзшая, еле горит. Самое главное, чтобы она на морозе зажглась. Стружки складывают вот таким пучочком, чтобы они начались с тонкой части и все дальше горели. Вот сейчас мы подожгем. Вот они загорелись. Сейчас перейдут на другие стружечки. Вот начинает гореть. Легонько смотрим. Огонек загорелся. Все сильнее. Вот они уже к толстым двигаются. Вот. Все горит. Будет гореть вот на толстом. Тут эти толстые уже будут гореть подольше. Они, если, например, стругаешь лучинами, то они лучины толстые, они зажигаются хуже. А вот именно вот эти стружки, они дают начало, а потом уже толстые горят долго. И дрова буквально берутся. Когда охотник уходит утром с зимовья или с палатки, он обязательно строгает эти стружки, ложит рядом с печкой. Наколотые поленница дров, чурочки. И эти стружки, на них ложишь рядом спички. Приходишь мокрый, усталый, замерзший. Может, твои спички отсырели или что. Спички должны быть всегда или в зимовье, или в палатке. Вот они толстые тоже горят. Теперь они взялись и потихонечку горят. Ну, это я вам показываю как. Ну, вот такая система. Вот печка разожглась. Вы живы, здоровы, радуетесь жизни. Сейчас я покажу, что, например, если нет ножа, охотники иногда стружки делают топором. Я не буду показывать вам, как разжигать уже. Я просто покажу, что топором тоже можно стружки настрогать.
Они, конечно, получаются грубее. Но эти стружки точно так же будут гореть. Вот они уже. Опа. Точно так же будут эти стружки гореть, спасая вам жизнь. Вот такие стружки тоже можно. Вот такой эвенкийский прием я с удовольствием вам дарю. Если кто не знает, кто знает, они и так пользуются. Удобная штука. Удобная. В тайге огонь — это жизнь. А это вот способ развести этот огонь.